Если б сейчас далеко в России сойти бы с поезда Москва-Тамбов и пойти бы пешком в село Савилово, мимо кустарников и мимо столбов. И если бы это случилось в марте, но в аккурат день рождения отца, и если б деревья уже почернели и слышался голос знакомый скворца, если б землей уже начало пахнуть, ну и навозом тянуло б села, снег был бы грязным и начал бы чахнуть, да и дорога размокшая была. Если б тетя Валя и отец меня ждали и наварили картошки чугун, вечерние звезды уже высыпали, и проскакал мимо заяц прыгун. Свет бы села уже приближался, сердце стучало сильней и сильней. Так бы разлука моя обнажалась, ноги бы шли все быстрей и быстрей. Я был бы счастлив и был бы в восторге от ожидания объятий родных, старых моих и на старом пороге, слабеньких вовсе и очень седых. Я бы обнял и прижал их, как малых, я бы согрел их сыновьим теплом, слезы б со щек их морщинистых впалых ласково вытер я чистым платком. Родные мои, папа и тетя Валя, я очень соскучился по вам, и я очень-очень люблю вас.